Кто он вообще такой? Дэнзи — человек, но может обращаться в демона. Демона-бензопилу. Ага. Я превращаюсь в бензопилу. Я Макима, охотница на госслужбе. А у тебя есть два варианта. Либо умрешь от моих рук, как демон, либо останешься в живых, как охотник. Пора на работу. Огнестрелу нужно твое сердце. Это только на словах легко понять чужое сердце.